Итак, всем привет, принесли знакомые вот такой вот компьютер на ремонт. Сказали, при включении какая-то ошибка, типа просит нажать F1. Я уже выяснил, это ругается BIOS, то что села батарейка, настройки сбрасываются при каждом выключении питания от сети. Батарейку уже проверил, она севшая. Сейчас я открою, покажу системник, и почистить его еще надо. Так, откручиваю. Вот такой комп. Это получается собранный уже был с магазина. Вот такой вот. Сейчас я открою. Опа. Ну вот. Тут вообще ужас творится. Кто помнит, ссылку оставлю под видео про комп, который я чистил на AMD еще в 2017 году, он получается, и там была примерно та же картина. Все запылено, загрязнено, здесь то же самое, все перегревается вообще. Даже вот крутишь вентилятор на видеокарте, он на шпиль оттуда летит. Так, жесткий диск здесь получается. Seagate 1 терабайт, ничего вообще не видно, просто я вот это... Вот вообще тут слои пыли. Сейчас я планирую, если его разобрать полностью, и полностью пропылесосить корпус. Материнскую плату я тоже буду снимать, все буду снимать. Я надеюсь, у меня место на флешке будет, и я сниму, в принципе, как я это делаю. Итак, я вот снял все. Видеокарту сейчас покажу. Так, вот она вообще, ужас, какая грязнющая. Это и так понятно, это получится. Даже уже наклейка отклеилась, жесть прям. Вот 2 гигабайта GDDR3. Я, кстати, помню, на этом компе когда-то винду переставлял. И как раз помню, что 630 там видюх стоял, вот это. Так, убираем ее. Блок питания Asus Venta 450 Вт. Вот такой вот. Ну, увесистый достаточно. Надо будет посмотреть, сдулись ли конденсаторы или нет. Так. Оперативная память тут получается, насколько я помню, одноплатные 4 гигабайта. Потом сниму, покажу. Я материнку просто сейчас снимать буду. Ну и корпус сейчас буду полностью пылесосить, приводить все в порядок. Я даже не знаю, как он вообще в таком состоянии работал. Это ужас. Ну и батарейку, разумеется, надо будет новую купить или поискать у меня. Есть такая или нет. Если нету, то сходить купить. Так, валенки тут прям можно. Обувь делать уже. Носки прям. Не знаю, что. Так, получается... Вытаскиваем плату. Плата, кстати, MSI B75A G41. Получается B75 чипсет. У меня когда-то была плата на B75 чипсете, кто помнит, скоро и 5. Только от Asus. Но она у меня сдохла года 2 назад. Я ее как-то особо и не снимал, в принципе. Только про это... Про уничтожение Windows, кто помнит видео, как раз на том компе делалось с той платой. Ну ладно, снимаем плату. Вот она. Жесть прям. О. Так, куда-нибудь ее убрать. Ага. Чтоб не мешало. Ну, сейчас, думаю, надо бы заняться корпусом. Так, заглушка вообще, кстати, не держалась, не знаю почему. Либо ее уже выбили. Как-нибудь так, наверное, или как, не знаю, или пытались что-то вытащить. Хотя пломбы все на месте. Я же уже говорил, то, что это комп с магазина собранный. Не люблю, конечно, такие решения, потому что если так считать, то можно с такой хорошей платой, в принципе, и такими компонентами, можно было оперативу поставить либо двухканале по 2 гига 2 планки, либо 2 по 4 уж, чтобы 8 было, и видеокарту поставить
Не GT 630, допустим, хотя бы GT 650 минимум. Или GT 630 с GDDR5 памятью. Ну или уже 700 поколение какое-нибудь, там 750 Ti, 750. Ну, в принципе, все равно будет мощнее. GDDR3, она как бы видяхи офисные в основном и как бы слабенькие. Ну, можно, конечно, в Сталкера поиграть. Ну, не более, наверное, того. Ну, понятно, что игры 2012, может, 2013 года на каких-нибудь на минималках пойдут. GTA 5 даже, в принципе, на 630 видяхе должна пойти. Кстати, мне говорили, что на этом компе играли в GTA 5, на самых низких немножко только подлагивало. Так что, какая-то лупачок от ручки. Не знаю, откуда он тут. Так, ну, в принципе, все. Ладно, сейчас я буду пылесосить корпус и покажу результат. И да, я не стал снимать, как я снимаю все платы, все, потому что, во-первых, неудобно сейчас, все тем более запылено, и во-вторых, вот то, что пыли очень много и грязь тут все, поэтому лучше я буду снимать, когда буду собирать все. Итак, корпус почищен, все. Подклеил даже передние USB, они были сломаны. Эту панель вот на термоклей и закрутил все нормально. Все, теперь все держится, все. Корпус готов. Нашлась даже заглушка вот отсюда спереди, которая была. Сейчас займемся блоком питания. Вот он. Вот такой вот. Сейчас я его открою и покажу. Итак, разобрал блок питания. Вентилятор весь грязный. По шуму. Немножко все-таки стоит смазать, пока не шумит еще, но я капну масло, капельку. Так, просто слышно уже, что дребезжать скоро начнет или что. Так, моликс, эти стяжки я тут убрал уже. Так, вздутых конденсаторов пока что не наблюдается, слава богу. Так, сейчас я буду откручивать плату и покажу уже, когда все почищу. Итак, блок питания полностью почищен. Обслужен вентилятор. Теперь вообще вентилятор тихо работает, капнул туда масло. Ну и в принципе готов к использованию. Так, теперь займемся видеокартой. Видеокарта у нас вот такая вот GT 630, как я уже показывал. Сейчас я ее пропылесошу полностью внешне и разберу. Посмотрим, что, как термопасту, конечно, буду менять. Так, разобрал я, термопаста присохла уже. Вот тут вот такой вообще ужас. Сейчас я все разберу, все это почищу, заменю термопасту и покажу. Итак, видеокарта все собрано, все обслужено. Термопасту, кстати, пришлось аж ацетоном убирать. Не с чипа самого, а с этого, с радиатора. Потому что она в камень превратилась. Чипа-то еще я смог убрать со спиртом, а вот с радиатора нет. Все, в общем, намазал новую термопасту. Все отлично. Термопасту, кстати, использую старую добрую КПТ-8. Ни разу меня не подводила. Ну, термопаста нормальная, в принципе. Так. Ну, жесткий диск, это я все пропылесосил в заглушку, как бы уже все готово, жесткий вот такой вот, как и говорил Сергей, 1000 гигабайт. ST1000 DM003. Вот такой, ну, понятно, в принципе. Откладываю его сейчас. И сейчас займемся материнской платой. Надо будет ее почистить, снять охлаждение там, почистить его и так далее. Итак, вот такая вот материнская плата, я уже ее показывал, не буду показывать. Так, вот она, вот шуба пыли там, как видно. Оперативка, кстати, King Max на 4 гига 1333, одна планка, как я и говорил. Так, сейчас я внешне пылесосом тут пройдусь с кисточкой и потом откроем сокет и посмотрим. Так, плату почистил, сейчас буду снимать охлаждение дипкуловское. 4-пиновый кулер, ну, понятно все. Так.
Итак, открыл это, снял охлаждение, вот сокет, все открыл. Так, вот кулер. И вот здесь ужас тоже творится. Сейчас я все пропылесошу и покажу. И заменю термопасту, когда. Вот процессор здесь получается Pentium 2130, просто хочу показать. Вот 3,2 ГГц. Ну, конечно, процесс не очень, тем более для такой платы. Хотя бы сюда бы i3 или i5 лучше вклянчили. Ну, сборка. Так, батарейку вытащил. Сейчас поменяю батарейку. Это, поменяю термопаст, все сделаю и покажу. Итак, все вот почищено, все в идеальном состоянии. Батарейка поменена на новую. Все, плата собрана. Так, теперь собираем все в корпус. Я не буду показывать, как я это делаю, потому что проблемы есть со штативом, на который я снимаю, которым телефон держу. Поэтому сделаю тогда и побыстрее надо. Ладно, все, сейчас соберу и покажу. Итак, как видно, все работает полностью. BIOS я уже настроил, больше ничего не сбрасывается, самое главное. И компьютер работает тихо. Я еще сделал так, чтобы он тихо работал в BIOS. Поставил минимальные обороты вентилятора. Ну, кто знает Silent Mode-то. Когда температура процессора низкая, то вентилятор сильно и не крутится, в принципе. Так, ну, ладно. Всем пока, я его еще немного потестирую и буду отдавать людям, может Windows переставлю, просто тут забит он уже. Всем пока.